зовут Вячеслав Леонидович. Я в клинику «Мастерское здоровье» пришел в 2012 году, в феврале. Пришел с острой болью в спине. В поясничном отделе что-то было очень жуткое. Мне назначили курс лечения, весьма серьезный, включая массаж, пиявки, много всяких процедур. Я прошел этот курс лечения, буквально через 2-3 недели мне уже стало намного легче. И после этого я стал уже периодически посещать врача-кинезиолога Ангеля Анхелевича. И стало мне, в общем-то, намного легче. Для того, чтобы поддержать свое здоровье, я регулярно уже с тех пор посещаю клинику примерно раз в 2-3 месяца, в зависимости от состояния здоровья. И, в общем-то, чувствую себя очень неплохо. Но самое интересное, как я вообще попал на эту клинику. На мою жену напали собаки. Она испугалась, упала и после этого не смогла встать. Я ее привез случайно совершенно, в интернете увидел клиника «Мастерское здоровье», привез ее в эту клинику, и ее поставили на ноги. Поставили на ноги буквально за 2 недели. После этого, конечно, она полный курс прошла лечение. И теперь вот до сих пор она чувствует себя хорошо. Вот такая вот у нас ситуация была. Очень интересная ситуация у вас. Я бы вам